Потолки. Что у меня на потолках? Зачем это появилось? Это гидробарьер. При строительстве второго этажа очень много насыпалось песка, цемента, да и всякой всячины между досками и на доске. Я, конечно, все поубирал, но вот это осыпание, оно осталось. Гидробарьер дает возможность дышать зданию, комнате. Вот я взял его, попристреливал. На голову мне ничего не сыпется, да и он не мешает. Потолок.